Люди, которые просыпаются после первого сигнала будильника. Как вам это удается? Лично я больше всего ненавижу не то, что мне приходится просыпаться, а то, что мой сон прерывает будильник. Так что у меня по сути два варианта. Проснуться после первого сигнала, даже если это отстой, или проснуться после второго, третьего и так далее, и это всегда будет хуже. Вы меня возненавидите, но у меня даже нет будильника. Я каждый день ложусь спать в одно и то же время и просыпаюсь, когда уже не чувствую усталости. То же самое, ну почти. Я ставлю будильник, но обычно просыпаюсь за несколько минут до него. Как только организм привыкает к режиму, он старается поддерживать его самостоятельно.